Сегодня у нас идет антитеррористическая операция, и первый этап ее был сегодня в Харькове ночью. В Харькове мы имели третий день беспорядков, инспирированных и проплаченных группой Путина и Януковича. Мы имеем к тому доказательство, что это будет время и возможности это, об этом сказать подробнее. Вчера, где-то в 11 утра, Здание было возвращено администрации под контроль, за исключением нескольких человек в холле. Эта ситуация продолжалась весь день до ночи. Ночью, используя мирных, на первый взгляд, жителей, находящихся в холле администрации, была предпринята атака, причем был осуществлен поджог первого этажа. Забросали работников милиции коктейлями Молотова, и огромным количеством гранат, светошумовых гранат. Несколько человек ранены, один из них тяжело, на котором разорвалась граната непосредственно. Значит, загорелась администрация. Была опасность полного поджога всего огромного здания. Мы приняли решение отдать приоритет тушению пожара. Воспользовавшись ситуацией, что весь личный состав начал тушить пожар и защищать пожарные машины, на которые боевики накинулись. Значит, с другого крыла они прорвались в здание, и таким образом по всему периметру здания, по всем этажам в здание проникло около 200 боевиков-сепаратистов. Было принято решение подготовить операцию, и в 6.25 утра силами спецподразделения «Ягуар» и ряда других подразделений «Харьковских» была произведена антитеррористическая операция. Перекрыт центр города, отключено метро, перекрыты подходы, чтобы никто не пострадал. И без единого выстрела в течение 18 минут здание было освобождено, задержано около 70 человек, изъято оружие, пожар потушен. В настоящий момент здание администрации контролируется, выставлена вооруженная охрана, и мы имеем стабильную ситуацию. Рассчитываю, что такая же ситуация будет развиваться в том же духе и в том же русле и э, в Донецке и в Луганске. Могу сказать, что задержаны в том числе э, лидеры э, сепаратистской харьковской группы, в том числе господин Логинов и э, целый ряд других товарищей. Среди задержанных много интересных персоналей, неожиданных для нас. Об этом э, будет время, мы скажем позже.